Управленческий учет и бухгалтерский учет. В чем разница, и нужно ли собственнику вникать и вообще разбираться в этих всех цифрах? Врачи-стоматологи обучались не цифрам, они обучались все-таки, как оказывать помощь э, пациентам. Бухгалтерский учет это для расхождения с государством. Управленческий учет это то, каким образом финансовые потоки, которые поступают в компанию, как они перераспределяются внутри, и каким образом компания управляет этими деньгами. Для меня финансы это все-таки больше как ресурс для достижения бизнес-задач, целей и реализации своего предназначения. Разбираться обязательно, готовить все не обязательно. Да, то есть вы выкладываете это во все отчетности: пиндель, кэшфлоу, баланс, но ориентироваться, знать для себя, на какие цифры посмотреть и управлять вот этими финансовыми потоками. Я считаю, что это исключительно задача все-таки собственника бизнеса.